Многие думают, что Антарктида – это просто бесконечный лед. Но под этими километрами холода скрывается настоящее чудовище – активный вулкан. Ученые обнаружили, что под ледяным щитом постоянно происходит нагрев, а иногда фиксируются слабые подземные толчки. Лавы ты не увидишь, ее полностью прячет лед. Но самое страшное в том, что если этот вулкан однажды проснется по-крупному, он может растопить огромные массы льда и поднять уровень мирового океана. И никто не знает, когда он решит подать свой сигнал.